Ну что, дорогие друзья, бренд Ясно. Добралась я наконец-то до бренда Ясно. Пошла писать заявление. Просто пришел мне долг. 19 тысяч за свет. Год я не платила за свет. И решила разобраться с этим вопросом. Мне уже просто надоело регулярно путаться в понимании этих моментов. И я решила разобраться. Значит, дошла я до девочек, которые инспектора за столами сидят. Говорю, дайте мне, пожалуйста, статут компании Ясно. Они долго-долго рылись, в итоге так и не нашли. Потом глазами поклыпали и говорят, такого бренда не существует. Это бренд, каже. Я говорю, в смысле? То есть почему-то какой-то бренд ясно, который должен торговать носками, например, там на базаре, или еще какими-то делами. Это торговая марка. Почему торговая марка ко мне обращается письмо, с вымогой что-то платить? Дайте мені говорю, договори між товариством з обмеженою відповідальністю Київські енергетичні електромережі і компанією Ясно. Це у нас компанія чи це у нас грамота? Вона мені каже, це бренд. То вибачте мене, будь ласка. Галю, дайте мені статутні ну, документи. Я хочу подивитися, який вони мають право звертатися до мене, взагалі який спосіб і так далі. Вона мені нічого не надала, послали мене. Я вирішила до завідувачі відділення. Тут воздушная тревога, ну, короче, я ее словила в кабине, в коридоре, говорю, когда к нам можно прийти? Она, приходите ко мне в понедельник. Причем такая интересная информация, они в поведомлении про отключение, мне написала что с травня отключение. Я им понарегистрировала, заявление, записала заявление о том, что у меня зарегистрирован ребенок, внутренне перемещена особа. За моєю адресою, якщо вони мені відключать електроенергію, будуть порушені права дитини. Я написала цю заяву. Мало того, що вони поставили просроченим е, на моєму заявленні дату, вони написали мені 1 мая. Я їх, ну, слава Богу, віділа. Говорю, дівчинка, що ви дітей? Гача, у нас 1 мая? У нас сьогодні яке число? Вона, ой! Ой, я говорю, да, прикиньте, ой, а это, ой, чревато, говорю, порушение прав дитини. не охренели, говорю, тут, мои золотые, давайте же будем исправлять. В общем, вот такая ситуация, в понедельник пойду к заведующей. Хочу получить от нее объяснение, что такое компания, ясно, почему она присылает людям вот эти бумаги, для того, чтобы наконец-то не неясность в вот этот вопрос. Какие они имеют права требовать 30% оплаты долга, для того, чтобы мне не отключали свет. Я речу это решение. Это у нас государство решило людям так гайки закрутить. Или все-таки бренд какой-то. Вот этот момент меня очень интересовал, дорогие друзья. Потому что у нас, например, они хотят, чтобы я до 6 мая заплатила 6 тысяч гривен. Не выяснив, есть ли у меня эти деньги. Могу ли я, способна ли я заплатить эти деньги в данный момент за 6 дней. Вообще нету никаких условий в плане скидок военнослужащим. Об этом вообще речь не идет. Они не отправили там в отдел коммунальных субсидий скидок. Я говорю, спасибо всем большое. А почему вы с ними не взаимодействуете? Вы же, говорю, частная компания. Они мне говорят, да. Так что, дорогие друзья, разбираемся вместе. Дальше будет интереснее Оставайтесь с нами.